Добрый день, друзья, добрый день, подписчики, на связи Батя. Нахожусь в строительном супермаркете Мастер Дом. Ищу себе камин. Пожалуйста, вот камин. Вот. Цена его 379 600 тенге. Это приблизительно где-то 60 тысяч рублей. Пожалуйста, вот. Это уже где-то 80 тысяч рублей. Камин. То же самое камин. Ну, не знаю. Какие-то они громоздкие. Мне такие не нравятся, честно говоря. Хотелось бы что-нибудь поменьше. Пожалуйста, вот какой магазин здесь. У нас в Казахстане, в городе Актау, огромный. Как говорится, на любой кошелек есть любой материал для ремонта. Здесь бы были бы деньги. И очень много бюджетного варианта. Потому что вот краски, все есть. Жду комментариев.